Представьте, вы просыпаетесь утром, открываете окно, а вокруг лес, пруд и тишина. И все это всего лишь в 20 минутах от Москва-Сити и в 30 минутах от центра Москвы. И это не загородный отель, это ваш новый дом. Премиум-проект в Подмосковье, в котором все построено вокруг природы и комфорта. Малоэтажная застройка, авторские дома, безопасные дворы, парки и набережные. Выбрать квартиру с террасой, таунхаус, клубный дом или полноценный коттедж с участком. Для детей государственная школа на 1250 учеников, 2 детских сада, кружки и дворец спорта с термальной зоной и бассейнами. Если вы хотите купить недвижимость по самым выгодным условиям, пишите мне, я бесплатно подберу для вас лучший вариант и помогу с одобрением ипотеки.